Александр, зайдите. Движение обращай. Надо доиграть эту партию.
Посівний. Сазонов Александр. Номер 4. Близко, близко, Женечка, близко. Попов средний выигрыш. Ой, Жень, подойди под мяч. Сильно не гуляй. Блин, ребята, хорошо. Ладно, играй. Потом, хоп! Олег, Олег. Женя, не работаешь с мячом, расслабляешь руку в конце. Нет, край, не надо. Все можно, умница. Надо работать, работать. То есть ослабить можно,